Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Народны подзвіг. Сёння адзначаецца 85-годдзе з дня стварэння легендарнага партызанскага атрада «Бальшавік». Новы тэхналагічны ўзровень. У Мазырскім раёне укараняюць сістэму дакладнага земляробства. У атмасферы 19-го стагоддзя на набярэжнай Сожа прайшоў баль гамельчан. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Тэматычныя выставы, інтэрактыўныя лакацыі і ваенна-гістарычная рэканструкцыя. Сёння ў мемарыяльным комплексе «Партызанская крынічка» адбыліся урачыстыя мерапрыемствы ў гонар 85-годдзя з дня заснавання легендарнага партызанскага атрада «Бальшавік». Створанае 17 жніўня 1941 года аб'яднанне унесла неацэнны ўклад у вызваленне Гомельшчыны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. За 27 месяцаў гераічнай барацьбы ў варожым тыле байцы легендарнага атрада «Бальшавік» знішчылі больш за 10 тысяч акупантаў, пусцілі пад адхон 150 ваенных эшалонаў і падарвалі 8 мастоў. Штогод на партызанскую крынічку, у месцы, дзе базіраваўся атрад, прыязджаюць нашчадкі тых, хто каваў перамогу. Сярод ганаровых гасцей урачыстасцяў Мікалай Коласаў, унук легендарнай лётчыцы, ураджэнкі Гомеля Паліны Гельман. У гады вайны яна была начальнікам сувязі эскадрыллі знакамітага авіапалка «Начных ведьмаў», здзейсніла 860 баявых вылетаў. Для яе нашчадка візіт у Гомель быў даўняй марай. Да, я первый раз здесь, планировал практически 20 лет поездку, все время что-то не получалось. Вот наконец приехал, очень рад, что получилось посетить это мероприятие, а также занимаюсь реконструкцией в Москве. Поэтому мне было очень интересно посмотреть, как работают коллеги. Очень все масштабно, прекрасно все это организовано. Получил несказанное удовольствие. Тема бясстрашнасці і гераізму на вайне атрымала яркі працяг падчас ваенна-гістарычнай рэканструкцыі. У год беларускай жанчыны адноўлены фрагмент супрацьстаяння группы партызан и медицинских работниц с немецкими разведчиками. Сегодня главный упор будет на женщин. Год женщины, поэтому мы также показываем и выставку женщин-героев войны, и также выставку наших женщин-героев гомельчан. И во время реконструкции также будет озвучено о тех отважных медсестрах. Мы увидим лесной госпиталь, девушек, которые и помогали раненым, и также вставали за оружие. Поэтому о них будет в первую очередь наша реконструкция. Святая память про подзвиг атрада «Бальшавік» жыве і ў працы сучаснікаў, адказнасць якіх захаваць суверэнітэт і гістарычную праўду. Сімвалічна, што менавіта на партызанскай крынічцы падвялі вынікі абласнога агляду конкурсу на лепшую арганізацыю ідэалагічнай работы за 2025 год. Сёлета на ўдзел у ім паступіла звыш 200 заявак, а лаўрэатамі сталі 33 лепшыя калектывы прадпрыемстваў і арганізацый Гомельшчыны. Получилось так, что на нашей площадке получился такой международный фестиваль, где с разных университетов приезжают граждане других государств и показывают свои национальные традиции с номерами. Вы знаете, очень такие положительные отклики получились, и думаю, что этот фестиваль будет только расширяться и расти. Поэтому мы благодарны, что этот проект был оценен. Мы получили вторую номинацию. Уверен, что будем расти дальше, вплоть до первой номинации, конечно. Інтэрактыўныя лакацыі, палявая кухня і песні перамогі на партызанскай крынічцы аб'ядналі пакаленні. 85-я гадавіна стварэння атрада «Бальшавік» і трыумф сучасных патрыётаў даказваюць, пакуль мы шануем подзвіг продкаў і разам працуем на карысць айчыны, наша Беларусь будзе заставацца моцнай і суверэннай. Крысціна Іванушкіна, Алеся Педарцова, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сельская гаспадарка выходзіць на новы тэхналагічны ўзровень. Сістэму дакладнага земляробства укараняюць у эксперыментальнай базе крынічная Мазырскага раёна. Кампанія па сяўбе азімага рапсу тут у прамым сэнсе інавацыйная. У трактары усталяваны аўтапілот. Разумная сістэма бярэ на сябе кіраванне рухам па полі, забяспечвае ідэальную дакладнасць і роўныя лініі сяўбы. Вадзіцелю застаецца толькі выконваць развароты. Аўтаматыка самастойна вядзе машыну па зададзеным маршруце. А каб ведаць, куды трымаць курс, поли обличбовали. На настоящий момент по требованиям программы точного земледелия мы осуществили некоторые виды работ. Оцифровали земельные площади, положили их на цифровую платформу. Уже на настоящий момент силами БГУ разработана программа точного земледелия. На данный момент все, что мы сумели силами собственных средств приобрести
2 автопилота, один из которых установлен за моей спиной на посевном агрегате. Таксама прадпрыемства набыло 4 комплексы параллельнага ваджэння. Яны усталяваны на сельгастэхніцы, якая уносіць ядахімікаты і мінеральныя ўдабрэнні. Максімальная дакладнасць на кожным этапе аблягчае работу аграрыям і дае упэўненасць у багатым ураджаі. Ураджай з прысядзібных участкаў – істотная прыбаўка да сямейнага бюджэту. На Гомельшыне працуе больш за 100 прыёмазагатоўчых пунктаў, дзе садавіну і гародніну у насельніцтва прымаюць хутка і без чэргаў. Я пенсионерка, это подспорье к моей пенсии. Так что я довольна. Спасибо, что нас принимают. Перад рэалізацыяй кожная партыя праходзіць абавязковы кантроль якасці і радыялагічную праверку. Одного поставщика мы в течение 10-20 минут мы уже даем результат. На каждую пробу проверяем. В этом году нет превышений у нас. Лішкі ўраджаю накіроўваюць у гандлёвую сетку і на перапрацоўку. Пры гэтым для буйных поставак ад 1 тонны уведзена новое правило. Если же человек сдает более чем тонну своей выращенной сельскохозяйственной продукции, значит берем еще справку сельского совета, в которой подтверждается, что у них есть приусадебный участок, на котором он вырастил действительно эту продукцию, чтобы не было перекупа. Закупачныя цэны залежаць ад попыту і прапановы, якасці ўраджаю і надвор'я. Таму па ходзе сезона могуць мяняцца. Нарыхтаваная сельгаспрадукцыя рэгулярна папаўняе беларускія магазины свежымі таварамі. Ежа, якую не захочацца пакідаць у талерцы. З 1 верасня школьныя сталовыя мяняюць стандарты. Галоўныя мэты – зрабіць стравы больш смачнымі і карыснымі, адаптаваць іх пад патрэбы дзяцей і ўзмацніць кантроль якасці. Цяпер у меню блінчыкі з начынкамі, наггетсы, печаная бульба з соусам. Уводзіцца адзіны комплекс для аднаразовага харчавання. Для першай змены другі сняданак, для другой падвячорак. Кожны прыём ежы складаецца строга з 3 абавязковых пазіцый. Закуска або салат, гарачая страва і напой. Мяняюцца і ўзроставыя групы. Замест 2-3. Малодшыя, сярэднія і старшакласнікі будуць есці порцыі, адаптаваныя пад іх патрэбы. Гэта значыць менш адходаў, больш карысці. Пашыраны і пералік дазволеных прадуктаў. У рацыён уключаюць якасныя паўфабрыкаты з мяса, рыбы і гародніны. Пераўтворыцца і буфетная зона. Изменятся требования по ассортиментному перечню буфетной продукции. Стал он шире, и теперь рекомендуется использовать такие видинговые аппараты. Но это не значит, что завтра можно будет реализовывать нерациональные блюда для школьников. То есть по-прежнему не будет ни чипсов, а просто шире будет использоваться молочные полуфабрикаты, бутерброды. Но соблюдение принципов детской диететики, то есть разрешенной для детей, и при соблюдении сроков годности. Следующие изменения коснулись денежных норм. Они увеличены на 5%. И в дальнейшем каждый год будут они меняться в зависимости от изменения стоимости продуктов питания. У навучальных установах завяршаюцца абнаўленні харчблокаў. Вядзецца рамонт гандлёва-тэхналагічнага абсталявання, каб з 1 верасня ўсё працавала без збояў. 6 лясных пажараў ліквідавалі за суткі ў Гомельскай вобласці. Узгаранні адбыліся на тэрыторыі Жыткавіцкага, Нараўлянскага, Петрыкаўскага, Рэчыцкага і Светлагорскага раёнаў. Таксама рэгістраваліся выпадкі пажараў травы і хмызняку. Нагадаем, у 15 раёнах Гомельскай вобласці уведзена забарона на наведванне лясоў, у астатніх абмежаванні. Перад паходам у лес трэба правяраць актуальную інфармацыю на афіцыйным сайце Мінназгаса. Інтэрактыўная карта пастаянна абнаўляецца. Яркія сукенкі, музыка і танцы. У гонар надыходзячага дня горада на набярэжнай у Гомелі прайшоў 5-й гарадскі баль. Месца выбрана невыпадкова. Побач знакаміты палацава-паркавы ансамбль, які захоўвае памяць аб былых уладальніках. Падрабязнасці ў сюжэце Уладзіславы Галабокінай. Под адкрытым небам у Гомельскім парку. Гісторыя гэтай пары пачалася менавіта з танца. Валянціна і Сергей кожны паасобку доўгія гады маралі займацца харэаграфіяй. У снежні минулага года па шчаслівай выпадковасці прыйшлі ў адну студыю і сталі партнёрамі не толькі ў танцы, але і па жыцці. Второй раз мы на балу. Вот в коллективе «Серебряный век» мы несколько месяцев, в принципе, занимаемся, еще недолго. Нам очень нравится коллектив. Наш руководитель Тамара Георгиевна всю душу отдает танцам. Это очень вдохновляет и нас тоже. Какой ваш самый любимый танец? Маскарад.
Мы его еще не освоили, но он нам очень нравится. Для падтрымання атмасферы і пагружэння ў 19 стагоддзе дрэс-код удзельнікі выканалі строга. Дамы ў бальных сукенках з крыналінамі, веерамі і пальчаткамі, кавалеры ў строгім класычным стылі. Мы решили студией в этот раз выйти в образе купеческая Беларусь. Вот у нас даже представитель шляхты белорусской есть. Именно вот так вот немножко выделиться. Не бальные стандартные, а именно купечество показать, потому что купцы были в Гомеле даже у нас, и они составляли достаточно большую прослойку. В принципе, на них и держалось все торговые дела и почти все остальное у нас в Гомеле. Праграму адкрылі паланэзам, далей ішлі класічныя бальныя танцы 19 стагоддзя. У парку кружыліся пары з Гомеля, Мінска, Бабруйска і Салігорска і іншых гарадоў. Многія тут не ўпершыню. Мы представляем коллектив «Ренессанс», город Могилев. И опыт у нас большой. Мы уже не первый год выезжаем на замечательные эти балы. В частности, даже в Гомеле мы каждый год. В нашем коллективе 8 пар. Стабильных 8 пар, но приходят новички и довольно-таки помоложе уже пары, и это нас радует. Вот. Я вижу, что интерес возникает у молодых, и это очень даже хорошо, потому что это история нашей страны. Баль гамельчан давно выйшаў за рамкі лакальнай падзеі. Калектывы сустракаюцца, ездзяць па замках Беларусі, абменьваюцца вопытам, знаходзяць новых удзельнікаў. Сёлета набярэжная ракі Сош сабрала больш за 90 пар. Погружение в иную эпоху, в волшебство, в сказку. Можно ощутить, можно перенестись во времени в 19 век под музыку живого оркестра, побывать на балу под открытым небом, получить приятное знакомство, приятные эмоции. Я думаю, это привлекает. И к тому же у нас необычное место, исторический центр Гомеля. Гомельскі баль – неад'емная частка мерапрыемстваў да Дня горада. Яго Гомель адзначае штогод кожную другую суботу верасня. Сёлета гэтая дата прыпадае на 12 верасня. Владислава Голобокіна, Александр Шведакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». На 18 жніўня на тэрыторыі Гомельскай вобласці абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Заўтра на большай частцы рэгіёна чакаюцца навальніцы. Месцамі шквалістае ўзмацненне ветру парывамі 15-20 метраў за секунду. Тэмпература паветра мінімальная ноччу плюс 13, плюс 18, максімальная днём плюс 20, плюс 25. У сераду 19 жніўня месцамі пройдуць кароткачасовыя дажджы. У асобных раёнах магчымы навальніцы. Вецер заходняй чвэрці 5-10 метров за секунду, порывы до 14, ночью местами до 15-20. Уначы чакаецца до 14, днем до 24 тепла. Тепла и дожджиліва будзе и у наступные дни до конца тыдня. І да навінаў кампаній. Свята стылю і айчыннай якасці. У Гомелі адкрыўся новы магазин жаночага адзення вядомага гродзенскага вытворцы АСВ калекцыя. Бездакорны крой, прэміум якасць і шырокі памерны рад даступны ў самым цэнтры горада Гомеля па праспекце Перамогі 15. Усе падрабязнасці далей у сюжэце. Бренд АСВ «Коллекция» – имя, за которым стоит многолетняя производственная культура и безупречная репутация. Свой путь компания начинала с выполнения сложнейших заказов для требовательных рынков Франции, Канады и США. Жесткие международные стандарты и строгий контроль технологов научили шить четко, чисто и правильно. Сегодня отечественный производитель с гордостью представляет свои коллекции во всех областных центрах Беларуси. Мы представляем женскую одежду АСВ «Коллекция», производители города Гродно. Мы на сегодняшний день представлены во всех городах областных Республики Беларусь. Мы представляем коллекцию для женщин серьезного возраста, будем вот так говорить, бальзаковского возраста. Здесь можно рассмотреть размерный ряд, который начинается от 46 до 58. Хочу выразить огромную благодарность руководителю Беллегпрома, а также хотела бы выразить огромную благодарность руководству города Гомеля, облсполкому, горосполкому за предоставленную возможность аренды помещения. В новом торговом объекте гомельские модницы найдут богатый костюмный ряд для деловых будней, а также уютную осеннюю коллекцию элегантных пальто и полупальто. В год белорусской женщины открытие такого магазина стало долгожданным событием для первых покупательниц. Наши гомельчане давно заслужили такой магазин для различного формата, различного типа фигуры. И сегодня даже в первом приближении, посмотрев ассортимент этого торгового объекта, хочу отметить, что
любая женщина, гостья нашего города, гомельчанки найдут по своему вкусу непременно и для повседневного делового стиля, а также для каких-то праздничных вечерних мероприятий. Подчеркните свою индивидуальность и обновите гардероб к новому сезону изысканными новинками от бренда АСВ. Ваша коллекция красоты и комфорта ждет вас по адресу: город Гомель, проспект Победы, 15. Приходите за покупками и создавайте свой безупречный стиль вместе с АСВ коллекция. Кристина Иванушкина, Ольга Коновалова, Александр Швыдаков, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. За минувшую неделю в органы внутренних дел Гомельской области поступило свыше 50 сообщений граждан о действиях мошенников. Возбуждено 24 уголовных дела. В общей сумме граждане лишились более 260 тысяч белорусских рублей. Из них под предлогом инвестирования более 33 тысяч. Вновь актуальными становятся преступные схемы, совершаемые под предлогом романтических отношений. Так, на прошедшей неделе в территориальный орган внутренних дел обратилась жительница Гомельской области, которая ранее увлекалась творчеством немецкого музыканта-скрипача. В мае 2020 года ей в социальные сети поступило сообщение от неизвестного, который представился музыкантом. В ходе романтического общения неизвестный убедил последнюю оказать ему материальную помощь в связи с возникновением юридических проблем. Летом 2020 года гражданка осуществила переводы для помощи в осуществлении судебных тяжб на общую сумму более 4000 евро. Общение продолжалось в различных мессенджерах, и неизвестный сообщил потерпевшей об отправке ей посылки, в которой находились денежные средства в размере $3 миллиона США. С целью получения данного почтового отправления осенью 2020 года она осуществила несколько переводов на общую сумму более 55 тысяч евро. На этом общение прекратилось. В 2026 году пострадавшая приняла решение обратиться в правоохранительные органы, так как в средствах массовой информации услышала о данном способе мошенничества. Будьте бдительны, не доверяйте незнакомцам в сети интернет. Под видом кумиров могут скрываться мошенники. Берегите себя и свои денежные средства. В Хоникском районе произошло ДТП с участием несовершеннолетних. В деревне Куровое 13-летняя девочка, управлявшая мотоциклом, не справилась с управлением. Транспортное средство съехало в кювет и опрокинулось после наезда на камень. В аварии пострадала сама юная водительница и ее 18-летний пассажир. Еще одно ДТП с участием ребенка произошло в Мозыре. Двигаясь по придворовой территории на улице Малинина, 28-летний водитель Ситроэна сбил 8-летнего велосипедиста. Мальчик ехал по тротуару, но в какой-то момент резко вывернул на дорогу прямо под колеса автомобиля. Пострадавшего ребенка с травмами доставили в больницу. В Гомеле в реке Сош едва не утонул мужчина. Инцидент произошел возле улицы Набережной. Горожанин пытался переплыть реку и начал тонуть. Работникам освода удалось его спасти. Медицинская помощь не потребовалась. В Добружском районе зарегистрирован пожар. В садоводческом товариществе «Импульс» возле деревни Жгуна-Буды загорелся дачный дом. В результате уничтожены кровля, потолочное перекрытие, повреждены стены и имущество в дачном доме. После осмотра прибывшими работниками скорой медицинской помощи хозяин жилья с ожогами госпитализирован. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. В Петриковском районе в деревне Багримовичи огонь охватил несколько строений. В результате уничтожены нежилой дом и 4 хозяйственные постройки. Сгорели кровля, потолочное перекрытие и имущество во втором нежилом доме, повреждены стены. Вероятная причина возгорания – неосторожное обращение с огнем. С 17 по 23 августа в Братиславе пройдет чемпионат мира по спортивной борьбе среди юниоров и юниорок. Традиционно программа начнется с соревнований по греко-римской борьбе, а финальным аккордом станут соревнования по вольной борьбе. В составе сборной команды Республики Беларусь выступит представитель Гомельской области Артем Болсун. Спортсмен поборется за медали в весовой категории до 74 килограммов. Жлобинский «Металлург» взял верх над Гомелем и вышел в плей-офф Кубка Руслана Салея. В первом
первом периоде «Волки» превосходили соперника по всем компонентам и уверенно вели игру, но смогли забросить лишь одну шайбу. Отличился Егор Кузьменко. Во втором периоде гомельчане потихоньку стали перехватывать инициативу и жалить соперника острыми контратаками. Это дало результат и завершилось голом в исполнении Павла Гавриловича. Решающий эпизод случился в начале третьего периода. Игрок «Металлурга» Ростислав Бодиловский выстрелил в дальнюю девятку, установив окончательный счет 2-1. Следующие игры у команд пройдут во вторник. Жлобинчане сыграют против Славутича, а Гомель сразится с Витебском. В рамках 18-го тура высшей лиги чемпионата Беларуси по футболу Гомель на своем поле принимал Новополоцкий «Нафтан». Встреча завершилась крупной победой подопечных Андрея Горовцова со счетом 6-0. Уже к 67-й минуте Гомель уверенно вел 5-0. Форвард зелено-белых Тимофей Симоненко отличился 9-м мячом в турнире и вышел на первое место в списке лучших бомбардиров. По итогам матча Гомель с 29 очками занимает 5-е место в турнирной таблице. «Нафтан» с 10 баллами ее замыкает на 16-й позиции. Тем временем футбольный клуб «Славия» подписал нападающего Анатолия Ермолича. Белорусский форвард, воспитанник Столинской «Дюш», в 16-летнем возрасте участвовал во второй лиге чемпионата Беларуси. В феврале 2026 года нападающий перешел в «Батэ», где провел 13 игр и отличился 2 голами. В составе «Батэ» Анатолий стал обладателем Кубка Беларуси 2026.